Серый рассвет медленно поднимался над бескрайним океаном. Туман стелился низко над водой, заглушая крики чаек и скрывая линию горизонта. Старый рыбак Джонатан Рид тянул тяжелые сети к своей лодке. Его руки, иссеченные временем и солью, двигались уверенно, но вдруг он заметил вдалеке странный силуэт. Сначала показалось, что это плавающее бревно, но очертания были слишком человеческими. Джонатан прищурился, в воде стояла девушка. Тонкая, с длинными темными волосами, она словно застыла, позволяя волнам биться о ее колени. «Эй, ты в порядке?» — негромко позвал он. Девушка вздрогнула, будто очнулась от сна, и медленно повернула голову. Ее лицо было бледным, почти прозрачным, а в глазах отражалась серая бездна океана. Губы дрожали, и едва слышно прозвучало: «Я не знаю». Джонатан понял, она замерзла и едва держится. Не раздумывая, он снял с себя плащ и набросил ей на плечи. Ткань тут же намокла, но вернула ей немного тепла. Рыбак помог ей дойти до лодки и усадил на скамью. Пока он греб к берегу, девушка не произнесла больше ни слова, лишь пристально смотрела на горизонт. В ее взгляде была непростая растерянность, там пряталась тревога, будто она боялась, что море что-то заберет обратно. Когда они добрались до берега, Джонатан повел ее к своей хижине, укрытой среди скал. Внутри пахло дымом, солью и старым деревом. Он усадил гостью к очагу, развел огонь и протянул ей плед. Та молча закуталась, дрожа всем телом. «Вот выпей», — сказал он, протягивая кружку горячего чая. Девушка сделала глоток, дыхание стало ровнее. Лишь тогда он осторожно спросил: «Кто ты? Что с тобой случилось?» Она долго молчала, глядя в огонь, словно боролась сама с собой. Наконец ее губы дрогнули. «Я не все помню, но знаю одно: за мной придут». Слова прозвучали не как бред усталого человека, а как предупреждение. В хижине воцарилась тягостная тишина, а за окном шумел прибой. Джонатан понял: море вернуло ему не просто утопающую. Оно привело к нему чужую судьбу, в которой скрывалась тайна. Если вам понравилась эта история, поставьте лайк и подпишитесь, впереди еще много удивительных рассказов.